Хочешь поучаствовать, Хайкава? Последний турнир. О чем именно ты говоришь? Мы будем по очереди пинать его яйца. И тот, кто извлечет из него самый громкий крик, тот и выиграл. Что я получу, если выиграю? Его яйца, конечно. Наставница Химена, ты слышишь это на небесах? Это вам от нас. Такой реквием.